які цвіти. Я десять год уже за нею бігаю, а вона десять год от мене морозиться. Музей я їй взагалі не нравлюся. Віталік, за дівчинку потрібно боротися. Так що мені тепер записатися в секцію боротьби? Зачем? Ну, щоб знати, як правильно її завалити. Віталік, ти зовсім не о том думаєш. Чи це не о том? Ми, коли з Колею гуляли в парку, Коля одразу приступав до діла. Виталик, Коля, это пес. У собак все вообще по-другому. ты взял косую, не какой-то симпатичный, красивый пес. Вы на все вы отвезли Колю на дачу. на всем доме вообще никто не понимает. Виталик, все. Отдали долг. Еще одна гривна тебе на машину. Спасибо папа. <реш> -а, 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 -а. <связь> а можно с тобой покуражиться? Меня зовут Виталик, Давай, кази быстрее себе, не угадывай. Вообще-то Анжела. Но я не общаюсь с незнакомыми людьми. Так какие проблемы? Давай я сейчас отойду, через минуту подойду, а ты такая, о, привет, Виталик, я где Виталик, ты смешной. Но меня парни не интересуют. Так меня тоже парни не интересуют. Вообще-то мне нравятся девушки. Ну, вообще-то тоже. Батя, сколько у нас общего. Нет, ну ты ничего не понимаешь. Так это нормальная схема. Я честно, ничего не понимаю. Слушай, давай так. Сегодня вечером, приходи в клуб, розовая мечта. Розовая? Это что, мечта на один раз? Бабну? Наконец-то. Надо было все время сюда ходить. Интересно, а что тут нема парней? наверное, сюда пускают только самых красивых и сексуальных. Як я. О! Привет! А мы знаем, чтобы покуражиться. Меня зовут Виталий тебе. Наверное, уровень моего тестостерона зашкали. Они чувствуют себя до расстояния розбігаються. разбегаются. <рик> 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 а мы знаем с тобой покуражите. Мы не звук деталька тебе. <рик> Ти Те что ж такое? Да то, как то, в общем-то, похоже, как-то образно накидал его. Ну не можу де. що, Євгенівна, йдеш завтра на гей Ня-а, <раж kısmu> Богдановна, я комуністів вже давно не підтримую. Анжела. Так а ну давай рассказывай, что это за прикольный. Полный бортелочек и никто не хочет сами знакомиться. Витальчика, как называются девушки, которые любят других девушек? Дурочки. Нет, Витальчика, нас называют совершенно по-другому. Привет! Подожди, подожди! Ты в этом смысле? Веселый. все тут лес, риянки. Да. кинь, Сколько ты у тебя зря пропадай? Ты все равно себе присел играть в солдатики, и они мне кажут, уходи, ты нам не интересен. Мы теперь играем только друг с другом. В общем, Витальчика, тебе здесь не нравится. Понятный дело ты знаешь, я знаю, куда тебе нужно отправиться. Пойди в клуб «Голубая мечта». Там на тебя и внимание обратят, и потанцевать пригласят. Серьезно? Ну так, если ты мне не можешь дать ничего другого, то хоть скажи, да, «Голубая мечта» находится. Без вопросов. Телочки, я иду. Так, я понял, все не потянулись. Ну, ничего. Я подожду. Конкуренция, конечно, большая. Ну, а в чем переживать, из красивых? Интересно, это бесплатно чинить. Привет. А ты здесь зачем же, как и все? Ну да. Ну, я, я тут первый раз, поэтому тоже волнуюсь. А ты актив? Ну, понятное дело. мне внутри там все горить. А у тебя с девушкой было? Если честно, то нет. Даже как и у всех, кто приходит в этот бар. Ти дала ці клупи э... для тих, у кого все ніколи нічого не з ким не було, да? а тут так нормально. І обміняємося да, угу. Ну все, колеги, по нещастю. Давайте знайомитися. Мене звати Віталік. А мене Рома. І я Рома. Ну, так ви ромашки. Взагалі-то ми геї. Ну так я скажу, що ромашки. Стоп. Что, что значит мы а геи. Руки убрав! Я на тебя пойду назад. К лесникам и к ленкам. Он ничего такой, да? Ла-ла-ла, все, Богдановна, завтра я йду на гей порад. Ти що імені? Там же цей той, як його. Вони hey. <skrisa> дають по 300 гривень. Значить, що не геї, а нормальні пацани. Ла-ла-ла! ла ла-ла-ла-ла-ла, Ти мною, сам. тем мне не сказала, что в том баре одни педагоги и ананасы. Виталик, в эти бары ходят люди совершенно не такие, как все. Люди, которых никто не любит, никто не понимает. Подожди. Так на тоже никто не любит и не понимает. Так это все получается, что я Жизнь Папа будет в соке. Виталий, не нужно себе бояться признаться в этом. Ладно. Я пишу к своим. О, Виталик, а мы даже поспорили. Вернешься ты или нет? И я выиграл, поэтому мы едем сегодня к тебе. По-моему, мне сейчас надо жахнуть. Кого? Стакан минерал. А -а -а. Виталик, Виталик. Слушай, ну расскажи нам о себе, Виталик. Какое блюдо ты любишь? Ну голубцы. А я знал, что ты один из нас. Да. Не так, Виталик, не расстраивайся. Я хочу тебе сказать, что мы твои друзья и поддержим, что бы ни было. Mm -hmm. Mm -hmm. Так, это педагога, она нас поддерживает, она только без рук, ясно? <плакова> Виталик, назови нас гей, нам так больше нравится. Да, Виталик, давай уже сблизимся. <плакова> Ладно, давайте, Расскажите, чем вы занимаетесь там. Я учитель танцев. А я продаю фрукты. Я же кажу, педагоги и ананас. <О -го>! <р声> <р声> Виталик, даже не думай, у тебя нет шансов. Кто это Рудольф. Ты даже не представляешь, скольким он разбил сердца. Ну, суету много многим разбил сердца. Ой. Ты, значит, новенький? Я, я бы сказал, начинай. Ну что, поиграем? Поиграем. Давай. Доставай. Спасибо, Мурс. Рыбакоп. Я боюсь, что мой рыбакоп тебе в карман не влезет. Давай лучше поиграем в мою игру. Давайте. Ого! Что это здесь значит? значит, что мы с тобой выиграли. <others language> Иди к папочке. Свои вернятини, лапися, не бойся, интересует мамочки. ха а как называются мужчины, которые любят друг друга? <реклама> <реклама> а как называются бабушки, которые любят друг дружку? <реклама> <реклама> Ой, Евгения, у нас спокойно, мы только подружки. <реклама> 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 Ой. Виталик, Виталик, ты уже уходишь. Но ведь ты еще придешь. Конечно, да. Я уже даже думаю, что мне надеть в следующий раз. Ну тогда пока. Не не, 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 вот это у вас не надо. Ой. Ой. Хотя, конечно, такие смешницы ей. Вы не все украли, А, не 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 Вы не ей. Вы педофиле <реклама> и ананасы. <реклама> Наташа, Наташенька. У меня для тебя очень радостная новость. Ну? Я не ей. Я вообще-то об этом всегда знала. Ты серьезно? Так а что ты меня раньше про тебе не казал? Сегодня могло случиться непоправимо. И мне перси раз бы вообще не такие, як я себе Пока. Может, ко мне. Не знаю, у меня есть парень. Я знаю, где на переезде панду поездом сбил. Я согласен. О, Виталик пришел. Ты кушать хочешь, я голубцы приготовлю. Сіба. Сама їх їсть. Це що ананасовий? Сама я письмо. Я поняв, що геми становляться ті, кому не дають тюлечки. Так що, дорогі тюлечки, давайте давать.